Снимаю. Баба Фрося лежит, отдыхает от всех. Устала. Вот. Дверь. Вот они, пожалуйста. Что за Только зашла. Дверь закрыла. От вас закрыла. Не ходили, покоя нету никакого от вас. Клей на опять зашла, заперлась. Убери. Ну что ты мне этот клей сюда принесла-то? Потеряешь, ну. Ящик лази. Нижний? Ну какой нижний-то поперлась туда? Ну куда нижний-то? Верхний клади. Кидай. Ничего не соображают. Откуда я знаю? Верхний открывай, да по шкафам складывай. лазить, по шкафам лазить. А что не лазить, а что? что банан не ешь? Он у тебя испортится, лежит. Банан у меня лежит запасной на ночь. На ночь? В 5 утра встану, съем. Поем. Ходите, мотаете. Не дает полежать бабе Фросе. А что? Отдохнуть. Спать не ложится. Чего не ложится-то? С 8 часов спать собрался. Время 12. А ты что, как бабка-то старо ходишь? Как кино сидит, смотрит и все. 8 тебе он или в это? 6 вставать. 6 вставать. Тебе что в 6 вставать? Ну, Если бы попозже. ну, Тебе попозже ляжешь. мне по 8. А Кино смотрит. здесь собирался спать, да? В 8 собирался. Мне от вас покоя-то нет. Куда же мне скрыться-то от вас? А от обоих. Какие он фильмы смотрит? Мама дорогая, какие Ой-ой-ой. страшные. Это сказка, небось, про вампиров. Вампиры, да. Ну да. А что любит? Больше ты ничего не придумал. Че поглядеть-то? Весов показывает. Ой, гадость какая. Больше скажи, не буду им платить за телевидение это. Ой, кошмар. Иди посмотри. Да ну, Ой, я представляю. тут на том свете вот так вот это. Вот так на том. Уж на этом свете вот так вот происходит. Уж не только на том свете. Такие чудища-то уже. Смотреть вот это. Ой, Да там кошмар. кошмар, какое безобразие. Ужас. Ну, прям Ты представляешь, какие мозги-то уже стали у людей-то от этих фильмов-то? не плати ему больше, От этих не фильмов-то дебильных платить не. плати. Ты ему стукни по башке-то подойди. Скажи, хватит. Ну, титры уже пошли, не знаю, сейчас еще. Сейчас из розетки выдерну. Это кошмар какой-то. Ужас. Сказал, дайте 8 лягу спать, а теперь уже и 12 никак не угомонится. Все, что-то тыкает, все выключает. Тыкает, да? Тыкает, все. Наушники. Ой, кошмар. Это ужас какие-то. Кого ж ты там смотришь? Это кого ж ты там смотришь-то? Ой-ё. А, добрые сказки про Иванушку дурочка. Бесовщина натуральная. Ой-ой-ой. Я не буду больше платить-то за интернет-то. Это ж кошмар. Отключу все. Выкину нахер провода твои. От одного дебилизма такого к другому дебилизму-то подходит, да и смотрит. Ну а что может от дебилизма-то? Какие мозги-то быть? От такого. Там головы отрубает, и кровь текет, и все на свете. Там расчленяют. Что только нету. Фильм-то дебильный. Ага. Ну ладно, кладут, сейчас будет один. Следующий попозже. Один да второй. Ой, ты что ж такую гадость смотришь, а, дорогой? Когда прекратишь-то заниматься-то херней? Мозгоклюки уставы. Мозгоклюйки? Ага. Мозгоклюки. Мозгоклюки. Ой-ой-ой, что показывают? Какую гадость. Какой мозгоклюки? Такой первый раз слышу. Ага, мозг клюем. Значит, мозгоклюйки. Мозг клюем. Опять пошел. Какие фильмы-то выпускают дебильные? Сигару курить. Дьявольские, мерзкие. Сигару пошел опять курить. Ой,
Понасмотрится такого дебилизма-то. И мозги на бекрень.